Укрепишь большой палец, сердце скажет спасибо. Не недооценивай простые движения. Это упражнение делали еще китайские монахи, когда сердце барахлило и давление прыгало. Работает мягко, но глубоко, через нервные каналы и мелкие сосуды. Зажми большой палец в кулак, как будто защищаешь его. И теперь поднимай и опускай кулак, двигая всей рукой вверх-вниз. Дыхание ровное, не торопись. Сделай по 1 минуте на каждую руку. Повтори 2-3 раза в день. Это улучшает кровообращение к сердцу, стимулирует блуждающий нерв, снимает спазмы сосудов и помогает от головокружений и даже нормализует ритм и давление. Но этого мало. Если сосуды забиты, одного движения не хватит. Я подобрал очищающие рецепты, которые запускают очищение уже на 3-й день. Рецепты выложил в Telegram, ссылка в профиле.